Важный и волнительный день для тысяч выпускников и их родителей. Стартовал основной период ЕГЭ. Сегодня химия, литература, география. Это предметы по выбору. Обязательные русский и математика на следующей неделе. По поручению президента России Владимира Путина самое главное нововведение в этом году – один экзамен можно будет пересдать. Позади напряженные месяцы подготовки, тесты, и теперь важно показать все свои знания. Моя коллега Камила Камильянова с подробностями. Сдать ЕГЭ на все 100 – мечта каждого выпускника. Перед Уфимской гимназией номер 136 школьники собрались за 1,5 часа до начала экзамена. Среди них и Эдуард Березовой. Выпускник выбрал химию, потому что уверен, что этот предмет он знает лучше всех. Общая химия, там органика, неорганика, по большей части органика все-таки, да. Если ее учить, то она несложная, ни в коем случае. Вот. А на пробниках, конечно, есть, да, задания, которые заставляют задуматься, особенно вторая часть. Ее я сдам, как всегда, как и на каждом пробнике, великолепно, замечательно. Прежде чем разойтись по аудиториям, учащиеся прошли через металлоискатель. В кабинетах их ждут наблюдатели. На столе есть калькулятор, карандаш, вода, шоколад. К экзамену готовы, можно начинать. Что с целью предупреждения нарушения порядка проведения ЕГЭ в территории КП ведется видеонаблюдение. На выполнение 34 заданий на экзамене по химии отводилось 3,5 часа. После окончания бланки с тестами отправляются на скан. Все работы сканироваться будут в аудиториях. Раньше организаторы по завершению экзамена собирали экзаменационные материалы, и все это сканировалось в штабе. С этого года все сканируется именно в аудиториях. В этом году выпускники помимо химии сдавали также предметы по выбору, географию или литературу. Как были в прошлом году, уровень проведения экзамена остается на прежнем уровне. Единственный момент, учителя стараются готовить детей лучше каждым годом, и дети стараются каждым годом оснащеннее подходить к этому вопросу, так как от сдачи экзаменов зависит их будущее, поступление в вузы, университеты, в наши города, в другие города. В 2024-м в Башкортостане для проведения государственной итоговой аттестации подготовлено 165 пунктов проведения экзаменов. Наиболее популярные предметы у участников ЕГЭ – профильная математика и обществознание. Кроме того, по поручению президента России Владимира Путина в этом году выпускники смогут пересдать один из предметов. Этой возможностью можно будет воспользоваться до конца приемной кампании в вузы. Это впервые такое в истории ЕГЭ. У ребят 4-5 июля будет предоставлена возможность пересдать любой предмет, который они захотят, если считают, что набрали низкое количество баллов, что они могут больше. Но здесь нужно быть уверенным в том, что они сдадут лучше, потому что первый результат, он в любом случае будет аннулирован, и действовать будет только второй результат пересдачи. 28 и 31 мая пройдут экзамены по самым главным предметам по русскому языку и математике. Период с 20 июня по 1 июля предусмотрен под резервные дни для ЕГЭ по основным предметам. Сдать экзамены смогут выпускники прошлых лет и те, кто не смог написать тест в дни сдачи по уважительным причинам, а также те, кто получил неудовлетворительный балл по основным предметам. Камила Камильянова, Равиль Архимзянов, Рустам Галямов, Фатхат Анваров. Новости Уфа.